Самые настоящие проводы зимы устроили сегодня в реабилитационном центре «Ручеек». 60 мальчишек и девчонок решили, пора что-то сделать, чтобы прогнать морозы и заманить в Северодвинск весну. Идет масленичная неделя, поэтому мы, следуя традициям, тоже ее соблюдаем. Но, к сожалению, в силу особенностей наших деток мы не можем все 5 дней праздновать, поэтому мы так в ускоренном режиме, скажем, встретили, поиграли, порезвились и провожаем. Замерзнуть не давали скоморох и весна. Успели и канат перетянуть, и хороводы поводить, и от метелки попрыгать. Ну а в конце, как и полагается, 100 блинов в награду. Их съели уже в помещении.